Всем привет! Сегодня будем готовить с вами спрайт. Ну делать. Для начала нам нужен лимон. Ну нужно два. Я сделаю садово. Разрезаем лимон. Нам нужна какая-нибудь емкость, чтобы выдавить лимон. Выдавливаем лимон в нашу емкость. Так, когда мы выдавали лимон, нам нужно э, сахар. Высыпаем сахар. Весь. весь сахар высыпаем в наш сок. Высыпаем весь. И размешиваем. Когда мы размешали наш наша сахар. Наш сахар и лимон. Подливаем туда чуть-чуть воды. А воды. Заливаем наш вот этот сок в Боты. стакан. Открываем нашу бутылку с газированной и наливаем. Наш спрайт готов, как вы видите. И можно поставить его в холодильник и потом наслаждаться э, холодным напитком. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки.